Еще хочу с вами поделиться вот этими двумя продуктами. Это, я считаю, тоже просто каждый должен иметь дома. Потому что если, например, горло болит, да, у мужа постоянно была вот ангина, он прям постоянно гланды надувались, да, вот постоянно, или у детишек, если кашляют. Если я чувствую только горло начинает болеть, я сразу же открываю, я принимаю сразу же цистус. Детишкам можно это просто открывать прям в бутылочку. Я своему маленькому, у меня маленький был очень сильно, он с горлом, вот бронхи, и я ему сразу же вот этот цистус инканус открывала, прям я сцеживала мое молоко, с бутылочки ему давала, наливала, раскрывала вот эти капсулы, в молочко мешала и давала ему пить. Реально кашель уходил за пару дней. Вот. Также, если мы замечаем, что горло у нас начинает болеть, то прям сразу же принимаем каждые 2 часа 2 вот этих капсулы. И прям на следующий день, во-первых, уже как огуречек, не болеешь, все как-то прошло, чувствуешь себя отлично. Можно эту капсулу открыть, водой залить, тогда еще быстрее оно влияет в организме, да, действует. Или можно прям капсулы, 2 капсулы каждые 2 часа. Или вообще, если замечаешь, что слабость, все болит, как-то чувствуешь себя, болезнь вроде подкрадывается, сразу же зофорт, вот надо сразу же действовать. Также детишкам вот этот спрей прям каждый раз вот брызгать в ротик, он защищает слизистую, он убивает, он защищает против нашей клетки, защищает против того, чтобы вирус смог проникнуть, да, именно внутрь, в клетку. Вот. Из-за этого, даже если мы уже заболели, принимаем это, то вирус гораздо быстрее из организма выходит, и он не может размножаться у нас в организме, да, потому что клетка не запускает вот этот инфект к нам в клетку для того, чтобы она размножалась. Из-за этого вот это очень важно еще при заболевании, есть любые какие-то грибки в организме, да, и также, что касается герпес-вирус, да, герпес, который вылазит постоянно на губах, это идеальное, просто идеальное решение, просто пропить курсом там 2-3 месяца каждый день по 2 таблетки, по 2 капсулы, да, и герпес это как как это сказать, ну вот для профилактики вот это просто можно принимать, и герпес просто не будет потом лезть. У меня тоже была такая проблема, постоянный герпес, постоянно, один еще не ушел, другой пришел. И вот здесь я тоже могу только посоветовать, когда я вылечила у себя щитовидку, у меня, это значит, я подкрепила полностью иммунную систему и еще дополнительно работала еще с цистус инканус. Все, у меня герпес прошел, у меня он вообще практически не вылазит. Я даже забыла, когда последний раз был. Так что могу посоветовать, обязательно поднимайте иммунную систему и пользуйтесь цистус инканус. Особенно для мамочек это вообще просто надо иметь дома для детишек.